Всем привет. В прошлый раз непонятно, что ли? Мне все понятно. А вот если ты понятно, это момент. Так вообще ничего не интересно на этой лодке. Он даже не стоит. Вот какой здесь сидит. Я хотел давно сюда съездить. Пацан к успеху шел, но не фартануло. Ё-моё, как это? Дан-дан-дан-дан-дан. Я вообще не представляю, что тут будет. Ой. Знаешь, Андрей, если человек такого уровня себя скомпрометировал, и это, так скажем, стало достоянием общественности, ему уже не выйти, что другие слова говорят. Жизнь здесь, конечно, больше. Извини. Давай это не говори, слушай. Понял? Сейчас будет. Куда пойдем? Пойдем-ка прогуляемся в контору. Там для тебя сюрприз будет. Пойдем, пойдем. Сейчас ножки перевернусь. Петр Васильевич, может, все-таки расскажете, что получилось? А то я как-то в последнее время устал, а терпение... Придется вот так ловить. Разрешите, товарищ Милослав, Андрей. Поехали в зону. Раз, два, три. Вы закинули удочку с ножом за поплавком. А что мне делать? Что делать? Вы словили лосось весом. Вы можете сесть или продать кафе, ресторану. Конечно же, мы будем это все продавать. Идем. Где я? В детдоме. Короче. Так. Блин. Такого. Жизнь.
Так. Тоже после парада. Но после другого. На месяц позже, а именно 26 июля. А это еще один день нашей ратной славы. В день военно-морского флота России. Президент отметил, что если, по мнению специалистов, нельзя будет в полной мере обеспечить безопасность людей 26 июля, то марш бессмертного полка пройдет позже. Так, где я? Сообщили, что там идет подготовка к массовому производству вакцины от коронавируса. Прививки жители начнут делать сразу после регистрации препарата. И сегодня в России зафиксирован рекорд по числу пациентов, которые не справились с COVID-19. За 24 часа выписано свыше 13 600 человек. Ух, выбрался. Около 9 тысяч. Я думал, я лох. Случаев продолжает снижаться. В целом по России таких регионов, к примеру, в Дагестане, где непростая ситуация, этим вечером сообщили о 8-кратном падении темпов распространения новой пневмонии. Закрепить эту тенденцию помогут два полевых госпиталя Минобороны, присудивших рабочих в Боте и Буйнакске. Разворот тенденции дает возможность постепенно возвращаться к нормальной жизни. В регионах открываются парки, непродовольственные магазины, парикмахерские и даже рестораны. Пока, правда, заведения кстати, исследовать рекомендации медиков зависит во многом от полноты информации. Подождите. Зачем соблюдать Наконец-то нашел. все хорошо. Максим Березин убедился на примере Северной Осетии. Заболевших коронавирусом разводят практически во все владикавказские клиники. Ну ладно, ребят, пошли сейчас переводить деньги в ру. Окей, забьем, ребята. Ща. Сейчас. Так, ребята, сейчас. И, короче, отправляемся. Как-то. Странно, но я икаю. Окей, ладно. Блин, какой я дебил. Окей, ребят. Вот. Пиздатый кот. Сейчас мы поедем сдавать. Да и поедем сдавать рыбу. Где в доме. Ой, пожалуйста, только не этот игрок. Зачем я сюда, ребята, пришел? Ну, конечно же, выдавать. Чё? А куда сдавать? Мне интересно. Куда не я в доме. Короче, не могу. Инвентарь, рыба, продать рыбу. Тунец. И сколько мне дадут? Ну. Ну, ребята, кому понравился видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был я. Всем удачи, всем пока.